Всем привет, ребята, с вами Назар, и сегодня мы будем играть в хоррор, в метель. Давайте начнем игру. Выберите главу, чтобы начать играть. Так, у нас здесь есть Алан, Эмили, Юджин, Адель. Метель 2. Продолжение игры Метель. Следить. Это в Телеграме. Ну что, давайте играть так. Перехитрить маньяка и сбегите из дома. Хорошо. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я выругался. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто же это все-таки? Ну ладно. Опять эта реклама. Короче, эта реклама прошла, начинаем играть. Так, мы в клетке. Сейчас. Так, мы должны открыть. А что? Вообще мы можем открыть? Опа. Отмычка. Нужно выбираться отсюда. Блин, нужно. Я смотрел прохождение там. Я смотрел прохождение этой игры. Сейчас будем запоминать, что сейчас надо делать. Нам нужно пока найти молоко. Черт! Кто это там шумит? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да, я помню, что тоже здесь надо открывать. Опа. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Нет, все так. Видимо, показалось. Фух. Так. Я немного подведу. Я вспомнил. Да. Опа, все. Авторизация. 1, 2, 3, 4. Здесь нужно какой-то код ввести, я так понимаю, да? Ну давайте. 7820. Пропустить, вот.
Надеюсь, этот маньяк ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Нет, все так, маньяк, все так. Ничего не... Что-то здесь не Нет, так. все так, я сказал. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Опять эта долбаная реклама. Вроде я как помню, есть. Цифры. Одна. Ладно, давайте. Вот ладно. Посмотрим рекламу. Короче, реклама прошла. Опа, дверь открыта. Давайте поищем. Шкафчиков, например. Здесь нету. Здесь тоже. А она упадет? Нет, нет. Какого черта? Погоди. А? Так, погоди-ка. Не все так. Что-то здесь не так. Нет, все так. Видимо, показалось. Ух. А. Опа. Да, как капец. Вот это вот. Это вас дойдёт. Кирка. Понятно. Что это там шумит? Опа. Надеюсь, там что-то нам пригодится. Так, погоди-ка. Все так, маньяк. Что-то здесь Вот не так, так. все так.
Надеюсь. Фух, Видимо, показалось, показалось. я забыл. А так всё нормально. Давайте начать. Я помню, что здесь сначала мы найдем доску, а потом уже запустим ее. Ё-моё. Лет я наконец-то нашел эту доску. Не спрашивайте, почему. Отлично. Как запустить дверь? Те, кто не знает, как запустить лифт, показываю. Не спрашивайте, откуда я знаю, это я просто помню. Короче, включайте. И лифт. Нет, нет. Какого черта? Короче. Давай, давай, быстрее. Моё. А ну живо открывай дверь. Нету в клетке. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Ну все. Ну что ж, ребята, мы сбежали от маньяка. Если вы под этим видео наберете 100 лайков, я пройду вторую главу. Ну что, надеюсь, вам понравилось видео. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. И всем пока!